Здравствуйте, мои дорогие. Еще одно стихотворение. Называется оно «Подушка». Подушка впитывала слезы, причина в прошлое вела. Пусть пустотой вернулись грезы, отмоем сажу до бела. Наружу катятся страдания, невыносим порочный круг. Хотела ты его внимания, да не пускать из жарких рук. Теперь подушка все впитает, и горечь нынешнего дня, и как душа твоя страдает, его по-прежнему маня. Но хватит все оставить слезы, не первой стала ты, увы, а на столе букет мимозы и крики за окном совы. Пусть канет это как мгновение, мир продолжает круговерть, тебе дарует Бог терпение, Бог не пускает к тебе смерть. Живи и радуйся как должно, подушку к ночи просуши, а вот поплакать осторожно, уж ты сегодня не спеши. Спасибо.